Что это значит? Это значит да. Звонок — это да. Нет звонка — значит нет. Да ладно, вы что гоните-то? Да вы что, не видите? Он даже не врубает, на какой планете живет. Сеньор, мы находимся на Марсе. Мы находимся на Сатурне. Мы находимся на Земле. Сеньор, сегодня пятница, сегодня понедельник, сегодня вторник. Ну вот, вроде старик в своем уме. Приступим. Сеньор, этот человек был вчера у вас дома. Сеньор, этот человек был вчера у вас дома. Этот парень был вчера у вас дома, да? Ну уже, дедуля, ты разве не хочешь нам помочь? Фу, блин.